Вот, пускай сейчас будет сниматься видео. Вот, а мы сейчас пойдем перекусим, и уже будет темно, вернее, темнеет. Поэтому сейчас по-быстрому перекусим и идем к машине, и едем дальше к каменным грибам. Снимается у нас? Снимает. Все, пойдем есть.
Все, представление окончено. На блюде это жрать хочется. Поэтому всем привет и пока. На блюде, о, классно. Все. До новых встреч.